И в этом, инвектор круче. Не, братан, я имею в виду, что инвектор зачем? Я просто говорю, меня же просто напарили, понял? Мне напарили всякой хуйни, блядь, и я взял, понял? Я взял это все, блядь, и он у меня, получается, стоит без дела, типа. Он мне не нужен, я могу вам отправить, если он вам пригодится, ебать, там, мне делать. Я думаю, он пригодится, там. Филипп, спасибо большое, Мишанька, спасибо большое, Дикий от души, Тоха, спасибо большое. А так у меня инвектор в у меня есть этот, набери. не умножилось, блядь. Наберу. тебя зависит. Блядь. Прошлый батл 500 очков набрал, бля, что с от него зависит. Братан, Пришли какие-то там кнури, братан, кнури, блядь, два кнура. Пришло три кнура, поддержали его. Так. Филипп, братанчик, всех благ, тебе огромное спасибо, что залетел. Братан, удачи тебе, хорошего дня. Спасибо большое. Две перчатки еще пускай будут, да. Да, заранее секунд. Тоха, спасибо. Малышка, спасибо большое. Пришли это... три кнура, пришло, он выиграл из деловой. Ирочка, спасибо. Тебе, спасибо. У меня кнуров нема. Есть, если там сидят, он кидает тебе. Хорошо. Но... <плышленная> <плышленная> Брина! <плышленная> Брина! <плышленная> вот, Иринка, так, большое. вот так, блядь. Вот так, блядь. Что такое? Ну что такое? Что такое? Что такое, блядь? что ну, такое? Оля Кочка, приветик. Что такое? Что такое, ну, шо? блядь? И что? Ну, И что? И что? Ну, И что? Что от меня зависит? Откинув человек, спасибо. Поклонился, спасибо. Так Поклонився я тебе, не блядь, не Молчи. Я... Закройся, шлямбур. Молчи, блядь. зависит там, что то Есть у нас перчатка? От нас зависит, если у нас есть перчатка. Это ж надо, Натали. Шалом, Димон, шалом, братан. Юлька, спасибо. Юрец, три семерки, братан, спасибо большое. Есть туман и умножитель на два. Мишанька, ну, блядь, хуй его знает. Умножитель на два, я не знаю, сработает. Если перчатка, поставьте. Яна, привет. Юлька, спасибо большое. Да, считаю, да, Сейчас те кнуры разъяренные, блядь, будут. Кнуры, разъяренные кнуры, ебать. Тем кнуры разъяренные. Юрий, спасибо большое. Виночка, зайка, спасибо тебе. Ребята, у нас x2, x5. Ребятки, все вместе, x2, x5. Спасибо большое. Вина, спасибо огромное. Ну что там, зависит от вас что Давай, решай. Водолазка, спасибо. Ира, спасибо. Что от тебя зависит? Пацаны, перебейте счет. Спасибо, пацаны, перебейте счет. Давайте, Риночка, спасибо. Пацаны, погнали. Что там, решала вы? Решайте судьбу кабины. Вот это и все. Спасибо, братан. Сюда, мужик, блядь. Мужик. Мужик. есть у Тохи. есть перчатка, ребята, в конце, если есть возможность. Комбо небольшой. Если есть возможность, пацаны, будет перчатка в конце. Спасибо. Оля Кошка, спасибо. Водолазка, повод, Я спасибо. Эмилия, спасибо огромное. Ох. А перчатка есть у кого-то, ребята, у нас? А тебе она не нужна. Тебе мало? Мало. Конечно, а мало. мало, потому что ты перебьешь. Оля, привет, добрый день. Потому что ты сможешь перебить. Так от меня же ничего не зависит. Ну, так -то от них зависит. А -а -а. А -а -а. Ну, правильно, пожалуйста. От кабелей твоих зависит. Правильно, выражайся, говорю ты. Потрох. От кабелей твоих зависит. Потрох. Сидит, переживает. переживаю. Уже так, как я проебую. Ребята, у кого-то есть перчатка? Если есть, на 30 секунде поставьте. Дикий, спасибо большое. Ребят, киньте подписку, пожалуйста, на аккаунт. Надо раздуплить его, блядь. Надо вернуть онлайн, когда 800, блядь. Ну что это такое? Пиздец. Это да, походу, Максим. А сегодня что-то у всех с онлайном какая-то хрень. Да. Такая. А, да. ну, значит, это не у меня, значит. Перезвиваю. Нам ножник. Ну, нам ножник Дей. не поможет, ребята. Есть перчатка. О, у нас перчатка. Виталина, спасибо. Ребята, все по возможности, если есть возможность. Давай, от тебя зависит много. Решай. Решай, что от тебя зависит. Дикий, спасибо большое, братанчик, от души. Дикий, кидай, кидай. Мадаласка, да, спасибо. спасибо. Скорпион, братан, спасибо большое. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. умной. Как оно росло. А как оно росло. Серега, спасибо большое. Чуть-чуть, блядь. Как оно росло. Серый, Скорпион, спасибо большое. Серега, спасибо. Дикий Пашка. Каринка Борисовна. Каринка, спасибо. Эээ, ээ, Лу... Лют... Братан, не знаю. Лютнянченц. Вася, спасибо большое, братан. Тоха, спасибо. Мишанька, Лиза, Юля, спасибо. Крампус, здорово. Какой счет? 3-2 получается? Братан, 3-2 счет? Второй, счет. Шаш... Какой счет? Ну, 3-2 получается, нет? Мы же тебя два, рвали. Два, Мы, Мы первый себя... выиграли. Мы тебя рвали, как по тоску. Да что как... да, вы считаете, Вера? Какой 1-2? 2-2. Мы тебя как по тоску рвали. 2-2 счет. Как потоскуху у Первый ]овали. подарок на три. Сам ты потоскуха. Ребята, X, X3. Первый подарок на три. Мы первый Сам ты потоскуха. Ебал, нахуй. Жестко. Жестко. Я не с ума сошли. Мишанька, спасибо большое. Это сумасшедший люди. Спасибо, Кариночка, спасибо. Риночка, спасибо. И, ребята, нажмите лайки. Лайки максимально. Слышишь? Дышишь. Поделитесь эфиром, ребятки. Счет 2-2, да, ребята? Или какой счет? Мы первый батл выиграли. Потом они два выиграли. Вот мы второй. У нас один вин, у него было два вина. У него было тоже ноль, ноль винов. Мы первый выиграли, потом они два подряд выиграли. Вот мы второй выиграли. 2-2 счет. Драндулет. Мы Спартанный перчатку у нас напишите. Есть у кого-то перчатки? У Рины есть перчатка. У кого еще есть, ребята? Нас ну, кто зашел уже считает, от того момента их зашли. А мы же раньше... Играли. Я не знаю, пацаны, это что-то страшное происходит. Слышь, дружище, ебать. Что вы, пацаны... Ваня? А? Пацаны, что вы, пацаны, мужики, блядь. Натуралы. Натуралы. Если тебя назвать пацанюра, пацанюра. Ну вы натуралы, пацанюра. блядь. У нас только тронь захер, хер, блядь, вы и готовы. Сколько таких было? Ребята, есть перчатка у нас? Если есть, поставьте. Они навязаны, нам хуйни, нахуя ты попросил. Меня навязывают, меня опыт, блядь, навязывают. Не блядь, нам этого не навязывают. Когда девчонки потрогал за хер, базар аниме. Ой, блядь. Ну реально, блядь, ну вот, такое. Такое нам неприемлемо, правильно, пацаны? Зачем оно нам надо, блядь? Конечно, ребят, 12 Лиса. Кипиш. Кипиш. А ты а не знаешь? Это легенда, О, Кипиш. Я никого не, не знаю. Слышишь? Я ты не лазю, по стримам не выдивляюсь зрителей, мне все равно. А, ты что, это легенда ебать. Хорошо. Спасибо Олечка, что? спасибо, Зайка, огромная. Что там твои ребята? Что там Оля Котка, спасибо. Водолазка, спасибо. спасибо. Оля Котка, спасибо. спасибо большое. Слышишь? Слышишь? да дышишь, блядь. Риночка, Я... поставишь перчатку на 30 й Я секунду. Говорю, что там что там твои ребятки? Ребятки, что там твои ребятки? На девочки красотки. А если придут Нет. ребятки, поддерживать то вам хана, блядь, вашим этим муж... мужланам этим. Он не знает. Мои мальчики придут. Ага. Какие мальчики, Есть, а. Какие не мальчики, братан? Нет, а какие разные мальчики. Ну какие, ну кто? Будешь ты плакать, блядь, скакать. Ой, там борщ, блядь, я себе поставил. Борщ и забыл, блядь, уже копыт. Борщ поставил, блядь. Копыт, блядь, просто. Мы йогу, блядь, опять это хуйня. Авели, знаешь, ты на кого похож? Ты похож на снежную королеву. на Снежную Королеву похоже, зря она, ебать. Кай и Герда читал? Кай и Герда, ебать. И и? Кай я играю в театре, между прочим, 10 лет уже даже больше. Ты смеешься. В натуре. В натуре играю Кай. Много кринж. лет. Я 10 лет. Это кринж. На роликах там, типа, на льду. На роликах катаешься, реально? Да, последний это кринж, это кринж. Ну, тебе кринж. А детям нравится. Оксана, спасибо большое. Да, не думал, конечно, что вот так вот. Нежная королева. Савелий, нежная королева. Риночка, поставишь на 30-й перчатку? Здравствуйте, да. Оксана. Здравствуйте, дорогая. Как вы? Ой, Савешка, перекурил я кальяна. Сейчас такое состояние, такое слегка плавающее. Понял. Виктория, приветики. Слегка плавающее. Перчатку поставьте, пожалуйста, ребята. Перчатку, Рина, поставь перчатку, если ты тут. Какая перчатка? Вяжи давай. У кого перчатка, ребята? Поставьте. Хмайр. Что ж ты, Хмайр, сдал назад? Не помазьте я тебя. Файрок. Фрайер. Надо не выйти с перчаткой. Файрок, ты проебал. Хмайрок, ты проебал, говорю. Хмайрок, это ты. Ты проебал. Ты проебал. Я, проебал, а фрейрок это ты, понимаешь? Фрейрок. братанчик. Отдушите за поддержку. Серега Скорпион, спасибо. У тебя перчатка есть, братан. Подожди секунду. Дикий, спасибо большое. Мишанька, Тоха, Анастасия. Чат, огромное спасибо вам за поддержку. Каждому из вас. Серега Роман, здорово, братан. Спасибо большое. Типок, блядь, сиди, блядь, кепочки, блядь. Гопничек, блядь. Гопничек, блядь, такой. Кости это день, давай, назад, 90-е, блядь. Малиновый ну, пиджак, я... твою цепюру такую, давай, че, кепка, костюм, ну, крути, что. Я, я, я ребенком был в тот возраст. Я ребенком там был. Так, я, давай. я только знаю, ебать, от рассказов, ебать, серьезных пузатых ну, дядек, Ты, либо, ты, либо, ты, ты так как выглядишь. Да? Всем привет, знаешь, Андрюха. Как? Так ты ну, выглядишь. Как? Я выгляжу как нормальный пацан, как нормальный мужик. Нет. Ну, да. Ты выглядишь, так, из 90-х, такой, знаешь, дворовой пес. Нет. Какой из 90-х? Ты что гонишь, ебать? Да, и не да можно... реально, дворовой пес. Дворовой пес, ребята, первый подарок на три умножается. Ты знаешь, я этого не стесняюсь, айбать. Если бы я не был бы таким, не было бы меня, в принципе, здесь, я понял. Нет, Может нет, быть, в потому... Ты мог быть да. только таким. Только таким мог быть. Оречка, спасибо. Рэкетир задрипанный. Ирочка, спасибо. Нет, не ракетир. А нет, что с просто... там легенда на последних секундочках кидали? Смотри, легендочка, то не успеешь, пройдешь первый подарочек на три, зайдет мимо времени. Так это сережка Скорпион кинул, который на постоянной основе уже хуй вот уже сколько лет, либо 34-й командный уровень, блядь, алло. Ой, 34-й, что это за уровень? Нихуя а себе командный, да. блядь, да. Ну ты прекращай, ты прекращай хуйню моросить, дружище, ты чё, блядь? А? А? У нас вот. и 50 есть. И не за, не за 10 лет, а за год. Так, братан, я тоже вводный здесь. Ребята, 4 стрелочки. Это что за валет, чей валет выпал? с выпал? Чан, привет. Пусть покажет фотку с Москвы. Ого! Раунд, нахуй! Если что, фотка с Москвы. Не, я понимаю. Братан, я прекрасно понимаю, я прекрасно понимаю, что типа, ну, что здесь такого? Мы это, были ну, бред. Ребенком 16 лет, и что там такого, господи? Это бред, это реально бред, типа, но это, блядь, это реально круто его звучало, это реально, блядь, это именно круто звучало, и реально у тебя была охуенная реакция, охуенно, ты сам с этого проорал, но это круто, ебать. Ребята, X2 у нас. Жека, я ушел. Тоха, братанчик, вечером стрим будет, пацаны, сегодня такое отключение хуевое света, понял, но в 11 часов я вылечу. Я думаю, сегодня будет на студии стрим. На студии будет стрим, а потом я вылечу. Ну, обратно в Сталкер, братан, пока не пройду. Ребятки, нас все на два умножается. Есть такое, кулаж, есть такое, есть такое. Слегка есть такое, да. Такое немножко есть. Такое. такое три, спасибо. Да, времена меняются. Времена меняются, совешка. Времена меняются, совешка, ебать. Люди меняются. Время одно и то самое. Все, да. Э -э, девок, не будет на студии. Жека, я не знаю. Если кого-то сюда пригласят, блядь. То... Борщ кушай, Алексей.